Після звільнення міста проблеми слов'янського курорту постійно висвітлюють в змі. Втім, така увага до всеукраїнської оздоровниці проблеми не вирішує. Борги за комунальні послуги, відсутність можливості цілорічного продажу путівок – це та інше заважає повною мірою користуватись наявними ресурсами, не кажучи вже про збитки після закінчення бойових дій, що склали понад 34 мільйони гривень. Порівняно із мирним часом, наразі курорт майже пустий. Як просуваються справи із вирішенням нагальних проблем слов'янського курорту, розповів перш. и заступник генерального директору Александр Кравченко. Самая большая проблема на сегодняшний день это не только на славянском курорте, это в государстве, это политическая ситуация, военно-политическая ситуация, которая идет на востоке нашего государства, и отсюда вытекают и проблемы славянского курорта. В первую очередь это недофинансирование, э, недофинансирование фондов, которые выделяют путевки для наших спинальных больных. Из трех санаториев Славянского курорта работает только один, это санаторий Славянский. И то санаторий Славянский работает не в полную силу санаторий готов освоить 1600 путевок. Нам же выдали 200. Как этот вопрос решить на уровне государства? Я думаю, здесь должна включиться, должны включиться и законотворчая влада, и выконавчая влада. То есть должны принять, я считаю, законы, законы Украины, который бы определял механизм приобретения путевок в одного предприятия, который надает именно услуги такого плана, как реабилитация санаторно-курортное лечение спинальных больных. Это раз. Второе. Понимается бюджет страны, да? Потом бюджет выделяет определенное количество, определенную сумму финансов для финансирования путевок для инвалидов. Покуда принят бюджет, покуда распределили, и потом только от торги начинается конец апреля, май месяц. Покуда проходят торги, и реально к нам начинает идти заезд в июне месяце. Большие долги у славянского курорта есть газ, отопление и прочее. прочее. А как вообще... Значит, на сегодняшний день мы нашли общий язык, взаимопонимание, точки соприкосновения с облагазом, облэнерго, водостоки, вода, теплоснабжение. Постепенно долги гасим. Вот мы имеем санаторий Славянский, который пусть не в полную силу, но работает. В прошлом году, в 2014 Какие-то были планы по поводу того, чтобы запустить Донбасс, и юбилейный до конца года. Ну, а есть ли подвижки в этом плане? Э, да, есть э, пред, э, предположение, что э, в 2016 году наконец-то заработает курорт в полную силу. Есть информация о том, что э, военные здесь имеют право на десятидневную бесплатную реабилитацию. Мы предложили, э, администрация предложила администрация э, подразделения военнослужащих надавать бесплатную медицинскую помощь нашим военнослужащим, которые расположены, расквартированы на нашей территории. То есть 10 человек участников АТО проходят у нас реабилитацию бесплатно. На сегодняшний день уже прошло где-то порядка 60 человек. Ну, мы идем навстречу военным и готовы идти всегда. Рано или поздно все-таки эта беда, которая на нас, на нас обрушилась, я имею в виду на восток страны, рано или поздно она закончится.